Всем привет! Сегодня я вам покажу игру Zombie Sketch. Нет, просто сделал. Не, это хорошо. Начать. Ну, был немножко текст, но я немножко... И у меня просто там вылазила иногда какая-то фигня, и пришлось его иногда... Получилось, как-то его пропустил. Извините, конечно, ну... Добро пожаловать на болото. Сначала... Возьмемся на ключере. Так, сколько бежим. Я первый раз играю в эту игру. Называется этого Zombie Sketch. Отлично. Дальше уже мясо. Мне рассказала об этой игре подружка. Я решил ее проверить и записать про это видео. Мы на месте. Зомби обычно прячется в трясинах. Придется раскинуть мозгами, чтобы их выпоймать. Вот трясина. У меня появилась на кнопочка мозги. Сейчас спрятать нужно. Давай. Нет, поймал. Уху. Вот сюда. Кидаем. Минус 2. Все. Отлично. Упражняйся с гарпуном. Этого вот нападения зовут Джейс. Эй, Джейс. Возвращаемся в кафе. Так, вот, надо посмотреть, что у нас. О, кафе. Какой-то, конечно, кафе. Ну, если вам понравится, я сниму дальше продолжение. Хорошо поработал. Эй, Джейс, ну, настоящая работа только начинается. Какие сочные, такие хочется уже их начать выжимать. Я попущу. Не такой сильно не дави. Накидываем. Они пока нравятся, а мы можем пока что... я рисунок могу. Это вот так. Да, покажу. Можно так. Давай вернемся в будущем. И сделать всякие... Зайди в магазин оборудования и купи ранец. Наши кровно заработанные. Я посмотрю. Смотрите. Поисковый дрон и какой-то плутоний. Не понятно, зачем он не процветает. Нам нужно обеспечить беспрерывной поставкой зомби. Да побыстрее. Я запрограммировал нашего дрона, чтобы он отслеживал все активности зомби на болотах. Пойдем проверим, как у него дела. Посмотрим сначала, что тут есть. Есть. Там, конечно, больше. Потом качнем когда-нибудь. А это получается скины. Ого, прикольно, чисто мафия. Мафиозней. Ну ладно, потом когда-нибудь купим. Давайте на миссию пойдем. Это карта мира. Дроны будут искать зомби и фиксировать их местоположение. Нажми на дрона, чтобы он начал поиски. Подождите, а что тут? Обычно сейчас. Погнали! Юху! Охота началась. Хотите, что мои замочки, ловите мои мозги. Почему мои? Может, ничего подумать, плохо не смог. Я первый раз это играю, я просто не знаю. Я просто все читаю. Что тут есть. Ага, вот можно сверху посмотреть, сколько тут есть всего зомби. На этой карте. Плутоний. Зомби пойманы. 3 штучки. Кафе.
бойтесь, у меня хорошие предчувствия. Знаю, брат, это бизнес. Обещаем быть куда полезнее и выгодным, чем предыдущий. Ага, ну давай займемся развитием бизнеса. Надо поднять его уровень на новый уровень. Смотри, вот активные задачи. Чем больше ты их выполнишь, тем больше будет награда. Ну так. Делаем коктейльчики. Сами коктейли. Так, ну пока там жмутся. Давайте пока что посмотрим, что тут есть. Тут есть еще какая-то пустынная карта, требуется настрой. А что, какая-то снежная? Ага. Вулканическая. Это морская. А дальше нет. Понятно. Охота началась. Один есть. Вот два. Поймал. Как это? Фига себе. Бля. Я просто тыкаю вот это на кнопочку вот это прыжка. Я, получается, как-то в воздухе зависаю. Блин. Я уже хаком стою. Все опять. Ну. Тихо. О, так понял. Угу. Давайте, думаю, подожди, как пойдем. О, можно копнуть. О, новый зомби. И новый продукт. Прикольно. Нужно купить зомби-выжималку. А сколько стоит? 200, ну ладно, поставим. Ну, видите, что полезно, ну просто уже не хочу это читать. Не хочу давать путаем. Мне кажется, он для чего-то починится. Вот нафига путаем. Я хочу себе качнуть мощность моего отца. И у меня 5 уровень. Есть улучшение, помню еще. Угу. Теперь ты можешь улучшать зомби-выжималки, чтоб увеличить объем. Так, партии, вот. И улучшить качество наших порций. Посмотрим сам. Улучшаем. Вот 4 замочка. Так, ну давайте пойдем на новых. Посмотрим на новых зомбачков. Давайте посмотрим, что это за освободение. Не смотри, я не хочу. Мне его потом вырезать. И, кстати, я все формы вырезаю. Я все монтаж делаю, все вырезаю. Так что не вырезайте, что вам видео найти. Вам вкусное видео не придется смотреть. Бронирован? Фига себе, ты зомби. Ты тут мышь меня сбил. Не, его не догоню. Кстати, еще можно убивать этих летучих мышей. За них дают тоже бабу. Моя подруга рассказала. Нет, сграбуна тебе в задницу. Ёпта, оглушил меня. Да. Так, посмотрим. Что мы можем закачнуть? Экипировочка.
потом. А нужно приготовить. Эй, где замочков нема? 1 минута. Давайте пока это 1 минута идет, пока что мы поохотимся на новых зомбачков. Ну что, у меня их... Это... Погнали ловить зомби. Так, бежим. На мозги. Бля, такие... На меня пошла охота. Это вообще еще на меня должны охотиться, по сути. Это странные зомби, конечно. Они меня боятся. Я их должен бояться. Ты как это долбаный. Поймал, фигас. Нифига себе. Там через верх перекинул. Прикольно. Давайте в кафешку пойдем. Нашу. Так. Ну что, надо все вызывается лапочки. Так, что мы, в принципе, не начнем? Может быть. Давайте начнем. Давайте тогда качнем вот это. Длина веревочки. Так, давайте еще поохотимся пока что. Ну, пока что у нас делается. Поохотим. Змею. Я что и в игре ненавижу. Они такие страшные. Зомбачки такие не страшные. Она уж 3. Фига себе. Так. А если бронировано не будет? Есть! Есть бронировано! Всё! Как-то убил? Не. Один бежал. Чёрт. Да. Надо кинуть на таких. И вот таких. Ой, я качнулся. Так, а теперь у меня есть сетка мед. А что это за фигня? Эй, Джейс, что ты думаешь? Уже стал крутым охотником на зомби? Ну, вроде были уже неплохо, научился, а что? Оказывается, Интегралическая лига истребителей назначила награду за полное уничтожение всех победителей. Интересно, и что же там за... Что же нам за это будет? Если ты строишь всех зомби во время одного захода, ты получишь значок мастерского захода. Прикольно. Оказывается, ты учишь охотника на зомби, собираешься значки и получишь повышение. Вот, я еще не договорил. Давайте потом. Мне нужно не только начать. Так, понять что-нибудь. И давайте посмотрим, что типа изображено. Думаю, мы это уже купим в следующей серии. Посмотрим, что тут еще есть. О, дальше есть еще у них. Ну, мы посмотрим это уже в следующей серии. Ну, думаю, на этом буду заканчивать. Думаю, серия вышла нормально, не короткая. Давайте закинем так напоследок замочков сюда. Хай. Думаю, на этом буду заканчивать мою серию. Если вам понравилось, ставьте лайки. Если вам очень понравилось, можете подписаться на канал. Мне будет очень приятно. Ну, всем пока.